Жіноча збірна України успішно завершила відбірний Євробаскет і повернулася до України. Зміркувань безпеки Фіба Європа зобов'язала нашу збірну всі поєдинки грати на виїзді. Це не завадило команді Вадима Чучура виграти 5-6 матчів і посісти друге місце у групі, пропустивши вперед за різницю в особистих зустрічах збірну Чорногорії. Був шок, тому що таке відбувається вперше. І ми дуже хотіли, щоб підтримували наші близькі, нас і вообще болельщики. От, і... Еще мы понимали, что будет сложно, потому что все понимают, что если играешь дома, это большое преимущество. Но мы были очень мотивированы, потому что на чемпионате Европы не все получалось. И было огромнейшее желание показать, что мы можем. И состав был чуть-чуть изменен. Все девчонки старались, все боролись до последнего, вне зависимости от того, кто был на площадке, поддерживали друг друга. Те девчонки, которые, будем говорить, в прошлом году немного играли, в этом году уже играли, да, приехали новые, которые помогли, спасибо огромное, которых не было. Опыт, ну, сказался. Ну, очень хорошо была вторая игра с Финляндией, когда мы проигрывали, отыграли, выиграли много. И, по-моему, такой самый переломный момент это была вторая игра с Германией, когда мы тоже много отыграли, сыграли по 26-2, что-то такое. Они за 10 минут ничего не забили. И мне кажется, вот это дал прям толчок о том, что мы не только можем Черногорок победить, но и я думаю, и восьмерка нам должна тоже светить где-то. Хотелось бороться до последнего и выйти без поражений, но это спорт. Нам не повезло немножко. Где-то э, было очень трудно, потому что последняя игра уже все очень устали. На самом деле нелегко играть через день две игры тяжелые подряд. Вот и чуть-чуть ну, не повезло. Получилось, что задержался рейс. Мы очень все хотим домой, очень соскучились за страной. Мы надеемся здесь уже все хорошо, спокойно и только отпуск, одни мысли в голове, только отпуск.